Всем привет! С вами Даша. И сегодня у меня день на конюшне. А точнее, сегодня у меня будет тренировка на одной из моих лошадей. Прямо сейчас я уже иду к ней. И барабанная дробь, знакомьтесь. Это серая Грация. Очень красивая девочка андалузской породы. Сегодня я буду учить ее конкуру. Хотя, если честно, наша конюшня этого не планировала. Потому что андалузы, мы как бы думали, они будут у нас для выездки, но похоже, что раз у нас конюшня вполне конкурная, она будет для конкура. Я ей принесла вкусняшку. И прямо сейчас я ее буду выводить. Сегодня я буду учить ее конкуру. Сегодня мы уже реально будем прыгать. Вот. Ну а пока я буду ее потихонечку седлать, я вам расскажу, почему я разговариваю на русском. Короче, я для себя решила, что я буду разговаривать в видео на русском, потому что если я буду разговаривать на украинском, я буду много раз запинаться и так далее. Не запинаться, потому что я просто не знаю, как сформулировать дар речи. Я не понимаю, то есть я буду много раз запинаться, чтобы сказать вам одно, слово. Нет, я лучше буду разговаривать на русском, но при этом вы будете знать из моего первого видео, что я разговариваю, что я умею разговаривать на украинском, что я... Ну, а сейчас я беру уздечку, всякие щеточки, крючок для копыт, нога, бинты, короче. Седло. И идем к кобыле. Значит, смотрите. Я буду разговаривать в этом видео на русском. И напишите, пожалуйста, в комментариях, какое следующее видео вы хотите. Я могу устроить там, не знаю, вопрос-ответ. Если вы будете вопросы, конечно же, писать в комментариях, потому что под прошлым видео 0 комментариев. Ну, а сейчас рассказываю за серую Грацию. Да, ее зовут серая Грация, она кобыла андалузской породы. И я купила ее для выездки. Но что-то вот не получилось, и она у нас... И мы решили поучить ее конкуру. Эту красотку. Ну вот сейчас я ей почищу ноги, быстренько поседлаю, и мы пойдем. Тренироваться я, кстати, не знаю даже, где мы будем. Наверное, на этой конюшне. Хотя не, я, наверное, поеду на Сильверадо Манор. Это место, откуда родом Ангел. Это готландская теплокровная вроде. Ну, а сейчас я ее по-быренькому седлаю. Пальтрапчик. Да, я знаю, что он типа белый, мы его сейчас замажем всем подряд, но ничего страшного. Я его потом постираю, если что. Седлом. Подпруга стременная. Угу. Ну и бинтики. Да. К сожалению, наговак нету, но я надеюсь, мы сегодня не травмируемся. Ну что ж, мы собраны, поэтому... Встань, пожалуйста. Поэтому мы шуруем в другую конюшню, откуда родом Ангел, и будем прыгать там, так как у нас чемпионская конюшня, у нас тут барьеры только гран-при сразу, поэтому нам нужно ехать на другую конюшню, поэтому поехали.
Я, наверное, сейчас сяду, пошагаю на ней до Коневозки, потому что ехать на минутах 30. Вот, поэтому мне нужно будет её хотя бы шагово размять, чтобы она потом не застоялась, блин, в том коневозе. И оп. Как на ней удобно сидеть, вы просто не представляете. Конечно же, погладим и шагом. На ней очень приятно ездить. Я думаю, она станет хорошей чемпионкой в конкуре, если мы будем часто его практиковать. Ну а сейчас мы можем пока что поговорить о моем канале. Следующее видео я планирую снять про Adopt. Конкретно, что я делать буду, я не знаю. Но если вы посмотрите это видео, то, пожалуйста, я, наверное, сегодня вечером или завтра сделаю стрим. Если завтра, то, наверное, скорее всего, в час дня. Не, какой час дня? Завтра школа, боже, Даша, ты чё? Завтра у меня 7 уроков. Значит, смотрите, либо сегодня вечером, либо завтра в 4 или в 4 часа, наверное, стрим будет, где вы сможете его посмотреть и задать мне парочку вопросов. Я на них с удовольствием отвечу. Вот. Ну, пока что я шагаю. Мы проходим мимо Левады, где у нас тут всякие лошадки стоят. Они все, если что, тут жеребцы мерены. Кобылы обычно, да. Жеребцы, если что, тут мерены. Жеребцы, кстати, у нас добрые, они же ребят не убивают, как в многих ситуациях происходит. Они у нас добрые. Вот это, кстати, черненький, его зовут... как его зовут, боже? Его зовут Дарк. Это друг печеньки. Он мерин. Я когда печеньку отпускала в эту Леваду, она с ним очень сдружилась, и они гуляли. Вот. Ну, а я уже подхожу тем временем к коневозу. И уже будем ехать. Вот. И оп. Пошли. Слава богу, проблем с коневозом у нас ни у одной лошади нету вроде. Ну, либо я еще просто таких лошадей не встречала, ну ладно. Привязали и поехали. Так, стоять Сильверадо Маннор. Все. Едем. Приехали. Это родное место Ангела, одно из наших выездковых и конкурных лошадей на конюшне. Это его родное место, где я его купила. Еще до того, как тут везде сделали ремонт и полностью переконструировали практически всю конюшню. Тренируемся мы сами. Вот. Тренируемся мы тупо сами. Но даже это нам не мешает. Сейчас я буду, наверное, еще чуть-чуть пошагаю и уже буду рысить, потому что я ее подшагала перед коневозом. Вы видели это прекрасно. Спустя минут где-то 40-30 мы доехали. Я думала, мы будем ехать вообще час, но походу нет. Мы уже начинаем шагать. Кобыла Серая Грация. Ее зовут Серая Грация. И коротко мы ее называем Грация, потому что она сама Грация, она очень красивая, грациозная девочка. Мне тренер позвонила перед конюшней и сказала: Даша, ты сегодня не действуй по списку, ты поучи нашу андалузскую красавицу конкуру. Я такая говорю: ну ладно, поучу, окей. А у тренера дела, поэтому она не сможет меня потренировать.
Поэтому тренируюсь я сама, но, в принципе, я это умею, поэтому все. Поэтому вот. Блин, что я сделала? Что я сделала вообще? Подождите. Подождите секундочку. Ну, а сейчас я поднимаюсь врысь строевую. Ой, рысь у нее такая. Вставать нужно вперед. Вот, у него такая вот рысь, которая может показаться, что ты как будто бы в свечку встаешь, но это не так. Она нормальная. Местные тренера нам поставили тут жерди по выренкам. Спасибо им большое. Вот. У нас тут барьеры есть. У нас, да, вон у нас есть такой оксер. Спереди по крестик, а там дальше уже палочка. Ну, типа, короче, оксер в длину прыжок называется. Оксер, типа. И перед ним еще такая крестовина. Вот, тут клавиши есть. Но клавиши мы сегодня прыгать не будем. Она на такое не способна. Мы будем прыгать просто обычный барьер. Там оксеры, крестовины, что-то типа этого. Мы не будем прыгать вот такие вот эти. Это надо звать либо печеньку, либо соло. Возможно, позже видео про ССО вы про них узнаете. А сейчас я решила сесть в учебную посадку и проехать жерди, которую у нас тут нам положили. Она с этим справляется очень хорошо, так как ноги она высоко поднимает со времен выездки. Она красавица, я ее очень люблю, эту кобылу, только вот жаль, тренировки не каждый день с ней. Она прошла очень хорошо жерди, я даже не ожидала, что так будет. А потом я решила сделать смену направления. Галоп. Умничка. Галоп у нее такой подскакивающий, будто бы становится иногда страшно, но вполне нормально, если привыкнуть и соблюдать темп ее движения. Если вот, то есть, привыкнуть к движению и двигаться как нужно с ней, то, в принципе, можно вполне привыкнуть к таким резким движениям. А прямо сейчас я уже хочу прыгнуть крестовину. Маленький крестик, вернее. Ну, я не знаю, кавалетти. Умница! Ты ж моя девочка. Ну, а потом, спустя еще парочку минут галопирования, я решилась уже пойти прыгать на вон тот голубенький барьер. Я спустилась врысь, так как так нужно было. Потом я начала привставать, то есть строевую. Я поехала на одну жердь. Будь здоров. Извините. Галоп. Умничка. Воу, тихо, спокойно. Не получилось, но бывает, ничего страшного. Сейчас дубль 2 попробуем, потому что так дело не пойдет. Я сегодня должна ее натренировать к хорошему конкуру, хотя бы до, не знаю, до 80 сантиметров, потому что если мы сегодня ничему не научимся, тренер мне потом сделает ничему не научимся. Ведь это моя работа тут, блин, так сказать, тренировать. Галоп. Двигаем.
Умница! Ты ж моя девочка. Дожердим. Рысь, умница, ты моя девочка. Стой. Умничка. Очень хорошо прыгнула. Ну а что ж, теперь давайте с другой стороны. Рысь. Умничка. Ты большая умничка. Прыгает, как видите, она очень хорошо. Ну а сейчас я решила попробовать с подталкиванием. Поэтому погнали. Сейчас я ее... Получается, сейчас мы ее поднимаем в галоп. Обычный, без подталкиваний. И после жерди я начинаю ее жестко толкать. И она прыгает. Умница! Хорош! Ты просто умничка. Ну а потом мы немножечко погалопировали по стенке. И в моих планах было зайти на вот тот вон зеленый барьер. Что мы как раз таки и сделали. Она сначала не поняла этого, но... После первой жерди я сразу начала ее подталкивать. И потом она очень хорошо прыгнула. А потом мы ради прикола зашли на маленькую крестовиночку, которую она тоже прыгнула хорошо, среагировала достаточно хорошо. Снова заходим. Умничка, ты ж моя умница. Ч-ч-ч. Да. Молодец. Бабам Таурек нравится. Ну а теперь самый гигантский барьер. Тира-тира. Умничка. Пробуем дубль 2. Только с подталкиванием. Да господи, что ты врезаешься во всё подряд. Умница. Ну а теперь я ставлю более повышенный. Ну а теперь нам поставили более повышенный барьер. Ну. И мы начинаем их прыгать. Умница. Сбили. Ничего. Это, блин,
Снова прыгаем. Только я решила с подталкиванием, чтобы не позбивать всю. Первый барьер она тупо снесла, не прыгнув даже. Потом мы начали прыгать. И потом мы прыгнули такой оксер. Умница. Оп. Хорошо. Ну, блин, сейчас. Все видео уже. Давай, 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 давай. Умница. Как видите, она прыгает просто шедеврально. Ну и тренера, соответственно, которые за этим наблюдают. Были в шоке. Ну а я отшагиваю эту девочку и увожу на конец. Не, так как она девочка, я решила, что отведу ее в Ливаду. И там она уже хорошенечко разомнется. Приехавши, я повела ее. Идем в Ливаду. Она сегодня хорошо поработала. Она хорошо поработала, заслужила Ливаду. Она большая.
Рыжик хоть. Расстилала на месте. И повела в Ливаду. Вот так вот прошла наша тренировочка. Так и прошла. Вот так вот и прошла наша тренировка. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.